Давайте дізнаємося, хто народився у цей день. А потім вже зустрінемо в студії чергових гостей. Наприкінці нашої програми до нас обіцяли завітати учасники групи Фрістайл. Сьогодні, 10 листопада, свій 51-й день народження святкує Михайло Єфремов, один із улюблених радянських акторів театру та кіно. Ще у 15 років він зіграв у фільмі «Когда я стану великаном» непосадючого хлопчиська Петю Копейкіна, який таємно закоханий в однокласницю машу. Михайло і в справжньому житті має палке серце. Актор був неодноразово одружений. Наші глядачі пам'ятають Єфремова за серіалом Кордон та Йожний Роман, де він грав доброго, але петучого. Олексія Жгута. А ще за фільмом «12» Нікіти Михалкова. На початку цього року він підтримав Україну і висміяв дії російського президента у віршах. На виборах бардак кранти роблю. Нас вперед такі перемени, що я глядіш і ета полюблю. Цей день можна вважати днем справжньої дружньої відданості, адже саме сьогодні у Японії 91 рік тому народився пес хатіко. Він став взірцем собачої вірності через те, що 9 років чекав на станції свого загиблого хазяїна. Порода хатіко Акіта Іно сьогодні на піку популярності. На честь хатіко в Японії встановили пам'ятник, до якого щороку відбувається паломництво під час Хатіко Хатіко-феста. Хоча схожий приклад собачої відданості, був і у радянському союзі Білий бім», Чорне Вухо, проникливий фільм про собаку, який шукав свого хворого господаря, напевне, є не менш яскравим прикладом щирої любові та відданості. А ще саме сьогодні народився італійський композитор Еніо Моріконе, який відомий у світі своєю музикою до кінофільмів та серіалів. Цю композицію до стрічки професіоналу пізнає сьогодні кожен. Радянські глядачі пам'ятають морікони також за серіалом Спрут із Мікелі Плачудо у головній ролі. Сьогодні йому 86, але він сповнений сил та натхнення працювати далі. Наші гості відома ще з кінця 80-х років група Фрістайл, а саме її солісти Ніна Кірсо та Сергій Кузнєцов. Доброго ранку дуже рада вас бачити. Хочеться, ви знаєте, якось в такий заполітизований, навіть вже військовий час бачите радісні і усміхнені обличчя, якось легше стає. От, ви Знаєте, приємно, дуже здражає. Це робить життя легшим. А от ви знаєте, навпаки, в цю таку складну годину є така думка, що як ви можете відпочивати одне одному, іноді люди кажуть, які стурбовані. Ситуацию в Украине. Как вы можете и житью, когда так страшно сейчас, нужно все силы отдавать воинским действиям. Как вы ставите себя? Если не радить житью, становится... Sorry. Я, я все-таки все по-русски. Становится еще страшнее. Поэтому лучше, знаете, мы считаем, и нас в этом уверяли наши поклонники, наши зрители, организаторы концерта в свое время, что мы именно группа фристайл, наши песни, делают мир добрее. Вот мы, да стараемся, мы, верим, мы стараемся в это верить, стараемся этому соответствовать. И ну, ту реакцию, которую мы видим на наших концертах, даже сейчас, вот в наше время, мы видим, что люди улыбаются, люди отдыхают, и это им дает хоть какую-то какую возможность, да, хоть немножко отвлечься. Потому что если все время думать о плохом, Плохої будь буде, ми з матеріальним вже знаємо. Ну а наскільки зараз митцю взагалі вдається бути незаполітизованим І наскільки ситуація в країні впливає на вас саме як на митців? Ну, невозможно быть вне политики. И вы видите, весь мир сейчас, вот как ни странно, раньше было принято артистам не говорить там на фестивалях вообще о политике, а об этой ситуации говорят все. Mm -hmm. Потому что что-то поменялось. Мне кажется, в мире происходит какая-то переоценка ценностей, что-то в нас внутри меняется. Поэтому я вот лично в самые сложные моменты жизни, когда у меня в жизни были сложные, я знала, что я не имею права эту сложность переносить другим людям. Я должна выходить и улыбаться. И вот эту скорбь оставлять внутри себя, а на лице должна быть блаженная улыбка, и поэтому нужно улыбаться друг другу, но не э, жать там. А и этом? Вот да, там но там, нужно да. улыбкой поддержки. Помните, в Америке времена 33 -го года, угу. они после этого начали улыбаться. У них все друг другу улыбаются. Приветливым нужно быть, потому что даже в самые сложные... Вспомните фильмы о войне, да, которые, ну, нам показывают, когда показывают обычных людей, угу. они же друг другу улыбались, они любили друг друга, они цветы дарили, они какие-то добрые поступки делали, а они э, не знали, сколько им жить там. Э, а каждый из нас не знает, в общем-то, какая у него судьба написана на роду. Но вот то время, которое есть, ты должен потратить на то, чтобы любить ближнего а, да, это... вот ситуация в Украине как-то отбилась на, власне, на группе фристайл. Люди Мы очень хотим, делать... хотим сделать свою песню украинскую мову. Это, во-первых, а. очень хотим. Мы в свой репертуар включаем все больше песен на украинском языке. Это на ну, украинские народные песни. И поэтому к нам приходят. На концерты. Ну, к нам вообще приходят больше в Украине, потому что мы последние годы очень много здесь себя mm -hmm. показываем, проявляем. Нам, вообще, я во всех интервью говорю, что Украина открылась, нам она приняла нас к себе и шоу-бизнес украинский, конечно, там есть свои сложности, но мы стараемся быть достойными. Вот понимаете, самое главное, не залезть и показать, что вы, какие мы крутые. Угу. Мы стараемся быть достойными вот той любви, которую нам дарит. Поэтому нам, слава богу, рады всегда во всех землях, куда бы мы ни приезжали, потому что мы благодарны, стараемся быть. Ну, Больше или меньше, наверное, нельзя сказать, но то, что люди вообще, в принципе, не перестали ходить на концерты, это хотя бы, хотя бы это, это, хороший это уже хорошо. Знак. Ну а с другой стороны, они же должны, люди, собираться. Вот если сидеть дома и смотреть только телевидение, вот впитывать в себя только негатив, то тоже невозможно. Люди должны собираться, они должны ходить в церковь, они должны общаться со священниками, они должны читать Писание. Вот эти сложные моменты жизни я начинаю читать всегда Библию. И mm -hmm. она меня поднимает, вдохновляет, вот учит, заставляет думать о чем-то. Поэтому общаться друг с другом, Уртуватый общаться всякое, с, с россиянами обязательно нужно с простыми людьми, потому что мы, нам жить на этой земле, нам всем жить, поэтому мы должны друг друга понимать и вот терять совсем нити общения нельзя, нельзя отгораживаться. Другой вопрос, ну что какие-то там политические движения, которые делает весь мир и Европа ну я, я вот сколько смотрю я, я вижу это я понимаю угу. что они хотят сделать во всяком случае они не бросают бомбы и ну, не подогревают Войну, насколько я могу судить. Ну, за часы э, Родянского Союза э, группа фристайл спрямилась больше, как российская вся таки. Вы что с этим делаете? Э, робите... ну, какой был центральный город э, в ну, Москва. Первый альбом выходил в городе Москва. И, дали, и была было, приписана такая, знаете, фраза, коммерческий ход. Московская группа. Угу. Поэтому, конечно, оно так в памяти осталось. Во-первых. Во-вторых, мы русскоязычная группа. Поэтому, когда Союз распался, и все страны стали самостоятельными, там пошли национальные культуры, начали подниматься, то опять же, как бы, естественно, раз... Уже за тенденцию такую... Да, естественно, нам нужно было развиваться вот на том пространстве, где нас любили, понимали и принимали. Мы в Украине, ну, особо не снимали клипов. Ну, потому что у нас не было украинских. А сейчас Я знаю что у нас и сейчас можно увидеть один из ваших новых клипов. Так, я прошу, пожалуйста, покажите нам его а, сейчас на экране. Это песня я нарисую. Автор музыки, композитор Анатолий Розанов, который родился в России, mm -hmm. ну, в Советском Союзе живет 8 в Украине. И стихи Сережи Кузнецова и белорусского поэта Игоря Блотского. А у вас делалось очень много. Да. А вот потому что люди ходят на концерты. Как цветет, цветет Я нарисую тебя Ты любовь моя И вдоль дорог тополя, поля. Этого года мы собрали майданчик А сейчас, на биско, а сейчас мы повторяем В общем-то по uh -huh. предложению Того же Дворца Украина Ну, к сожалению, вот знаете как, Когда что-то происходит Казалось бы, для кого-то это очень плохо Но все равно вот Сейчас какие-то судьбы складываются Понимаете, вот люди в этой вот страшной тюрьме, в mm -hmm. войне, я думаю, там находят друг друга, да, открываются, помогают друг другу, какие-то новые семьи появятся. Ну, потому что жизнь, она все равно, вот хорошая, она все равно пробивается. И, наверное, мы хорошие люди, что в таких тяжелых условиях, а для нас все равно нас любит публика, и мы людям нужны. А от і ані нам нужны, в матір публіка і на це зв'язок. Звісно, це зв'язок, який повинен постійно бути. А от наскільки э, важливо підтримувати хороший настрій, я зрозуміла щойно, коли побачила ваші усміхнення обличчя, рада, що сьогодні ви завітали до нас у студію аншлагів вам. Ну звісно, натхнення. Натхнення Дякую. Дякую. ми націлені на те, щоб писати нові пісні, ді займатися творчеством. И быть нужными обществу, быть нужными стране, которую мы любим, в которой живем, и гражданами, которые являемся. Слава Украине! Героям слава! Дякую вам!